дерево сломалось, согнуло другие ветки, и получилось вот такое место. А под ними подосиновики, примета хорошая. И это такой подосиновик, это точно. Сейчас он на среде будет синеть. Бывают и белые подосиновики. Но он даже сероватый немножко. Все, надо уходить в конце концов. Сколько ж их много насобирали. Это подосиновик был только что. Ножка у него начинает вон там пятнышками синенькими покрываться. На среде там. Рядом богатырский гриб. Подосиновик. Как-то его пропустили. Тут столько народу проскакало. Я это даже не заметил, поскакал. Все, последние снимаю нафиг. Надоело уже их собирать. Чуть в сторонке, вот он. Да ты их не потеряешь, разве можешь такие потерять? Это я тут раз потерял, но потом нашла. Все, больше я ничего не снимаю. Поедем в другой лес. Нет, уже сил нету. Надо обедать. Ехать к столику лесному. Все, пока-пока.